Сегодня, 2 февраля, в обсуждительном метре Одесской национальной академии пищевой технологии были проведены практические занятия по эвакуации персонала. Цель занятий – отработка практических навыков при возникновении пожара проводились совместно с пожарной охраной Директор студенческого городка Одесской национальной пищевой академии Хо Валерий Семенович. Сегодня в общежитии номер три Одесской пищевой академии были проведены практические занятия на случай эвакуации проживающих на момент возникновения пожара. Данные занятия были проведены совместно с представителями Пищевой академии и пожарными подразделениями Приморского района. Цель занятия ⁇ это практические навыки в проведении данных мероприятий. Это чтобы студенты могли видеть явную картину, фактически могли ощутить тот момент, той или иной ситуации и как необходимо действовать на данную ситуацию. Ведущий инспектор Примовского района Винцук Сергей Александрович.